Хотелось бы показать и рассказать. Посылочку получили вот на сегодня. Компания SDEX. Кстати, неплохая компания, так все быстро приходит. Посылочка у нас пришла из Китая. Запчасть на грузовой автомобиль. У нас китайский автомобиль Чанган. Как бы я, когда начал сталкиваться с запчастями, ну, скажем так, были поначалу проблемки. Нету запчастей на них, никто не хочет связываться, китайцы и все остальное. Ну, как бы сама машина неплохая. И в интернете лазил, в ютубе, и особо ничего нет насчет этого автомобиля. Каких-то рассказов, кто где ремонтирует, кто где что заказывает. Ну, нашел я место. Потом скину контакты, номер телефона, это все есть. Приходят запчасти без проблем. 2, ну, от силы 3 дня. Как бы все есть, и цены. Ну, грузовичок такой, типа нашей газельки. Вот я его заказал в этот раз выжимной подшипник. Как бы пришел на 3-й день. Утром уже мне позвонили и сказали, что деталька пришла. Хотелось бы, конечно, ее сегодня поменять, но тут небольшие проблемки у нас произошли. Небольшая травма была. Как бы менять буду на днях. Ну вот запчасть хотелось бы показать, что все без проблем. Все оно именно то, что заказывали, как бы все подходит, все нормально. 1600, обслуживаемый выжимной подшипник, под смазку все есть, ну как и там все это стоит. Ну, вот хотелось бы еще показать, что компания SDEC, прямо у нас в городе, так что находится компания такая есть транспортная. Ну, дальнейшее видео, как будем завтра мы разбирать, менять, мы еще обязательно все заснимем, покажем. Пишите, спрашивайте насчет автомобиля Чанган Скарабей 2. Как бы на него много уже что мы делали, ремонтировали. И можем, если что, подсказать. И тормоза уже делал, вакуум, сцепление, все вот сейчас. Как бы машинка неплохая, дизельный 2007 года. Все, дальнейшее видео скинем, покажем. До свидания.